Привет, Самара Гис. В электронном адресе, как в будке, спит собака уже третьи сутки. Снится ей песок у теплой речки, золотые невкусные кувшинки, мокрые смешные человечки прячут свои вкусные ботинки, укрывают плечи полотенцем, из бутылок пьют цветную воду, человечьи круглые младенца отдают собаке бутерброда. А потом в клубок свернется лето, под крыльцо закатится на даче. Там лежит любимая котлета, три кафтана и зеленый мячик. 8 дней каникул, горсть малины, а еще билет на электричку, и свистулька старая из глины, и перо потерянное птичье. Спит собака, дождь стучит по крыше, спят в шкафу компьютерные мыши, спят слова, деревья и растения, на заборе мокнет объявление. Не шуметь, не бегать по двору, не будить собака.ру